Подписано, но под... не запомнив, кто сырьё. Есть ли у они... него? Если он говорит, что нет, да, давайте да, работать. Я шестой раз... Раз... раз задаю вопрос. Дайте мне, пожалуйста, один раз ответ на один вопрос. Есть адреса? Конечно, у начальника полиции. Они у них, у вас есть адреса? Давайте их вместе. Давайте их вместе сейчас поставим на конфликт. Вы, вы меня пожалуйста, я вас очень прошу. Есть вызова, Вот граждан, хоть одна граждан раскрыта? Нет. Нет. Вопрос Нет. почему? Нет. Вопрос, Нет. Почему воруют катушки перематывают на, на цветы? Давайте я бы перешел Перешу... еще раз к вопросу, очень вам большое спасибо. М -м. Я бы еще раз, еще раз перехожу. Еще раз вам задам вопрос в ответ, если можно. Можно я вам задам вопрос, а вы его все-таки услышите. Спасибо большое. То вы так эмоционально выступаете, рассказываете, я вас спрашиваю, вы уже занимаетесь своими делами. Вот давайте или диалог, или тогда мы, доверим, мы будем в молоде играть. Очень большое, большое спасибо. Я вам задаю простой вопрос. Вот прямой для того, чтобы, для того, чтобы ситуацию с этим решить. Я задаю простой вопрос. Есть ли у вас сейчас информация, что мы его сейчас вместе с вами, вместе с внутренней безопасностью? Вместе с руководством полиции поставили на контроль те адреса, которые вы сейчас назовете. Есть или нет? Подойдите, пожалуйста, сюда. Вы меня не я не слышу. Это я об этом не буду речь. Вы говорите там, я тут не слышу. Сейчас я вам отвечу. В городе Харькове все знают, что есть скупки грабенов. Раньше полиция, милиция в советские времена занималась. У меня вопрос. Полиции города Харькова, сколько зарегистрировано в Харькове, либо закрыто в Харькове, Скубок, Скуб, То есть, если вы не знаете, сколько их, то мы предоставим. я задаю политику, я здесь А вот теперь послушайте, я вам отвечу, можно? У меня вопрос, можно ли в полиции города сколько лифтовых шахт, лифтовых, за полгода были разграблены в городе Харькове? Да ничего, весело. Что ты будешь потянуть? Ну, только за половину рассосалась. Половина рассосалась уже. Нет, я же говорю, а? что потому мы и задали вопрос, начальник, да, что он подготовил. Тот срок, который положен за год, пол, а, я понял. А, ты здесь, здесь уже смотрел? Да. Вы так красиво выступили. Сколько? А, я понял. Сколько? Ноль. Все Хорошо, давай тогда вас. ждем. Это у нас с вами такой диалог. Будешь так подходить на берег. Да, же заявление да. подали, мы еще не Все, кто хочет прийти в полицию, милости просят. У нас тысяча вакансий. Приходите, пожалуйста. Но вот в таком ключе, ну вы извините, я же вас просил, мы прекрасно понимаем, мы не едят И вот так реформа на сегодняшний день не сделается. Как бы я ни хотел. А причем реформа спутника, мы с нам, Наберите стопа, дождитесь группы и покажите. А мы сделаем, а вы ответите. А мы над вами похитикаем. Я считаю, это не конструктивно и нечестно. И не попустите. В чем нечестный запрос? Нечестный, а гранатской рады администрации, это нечестный запрос? Я еще раз повторяю, вы так именно рассказали, ноль. Так то откуда вы знаете, что надо? Вы знаете, сколько их половили? А сколько их суды поотпускали? А граждан России на домашний арест поотпускали? Порой в этих шаг. хотя тяжкое преступление. А вы знаете, что суды граждан России отпускают на домашний арест в городе Харьков? Интересно, какой домашний арест? В каком городе? Это мой национальный ответ, прошу прощения. А у меня не момент. Я без эмоций скажу, что... В моем личном доме, в моем подъезде на протяжении месяца три раза грабилась шахта. И в один момент, получается так, грабят э, катушку, только приезжают, сутки проходят, приезжают работники, чтобы остановить катушку, уже ловут в той же шахте этот самый трансформатор. Обалдеть! Извините, если вы так работаете, право. Можно, я его слышу. Можно вам ответить или не надо? Да. Можно. Очень большое да, спасибо. Да. Я бы хотел вас попросить. Вас. Я лично. Попросить не вас не лично. Не вас не лично. Не если не у вас будет. есть такая... Уважаемый, здесь очередь вообще. Мы готовы, пока не есть. Я ну, потому что правда. Можно я закончу? Спасибо. Вас, я вас просто следует, все это время слушал и хотел бы ответить. Если, если можно, то, можно если то, это вопрос. Мне я для того, чтобы предметно задавать задачи внутренней безопасности, он не реагировал на ней полиции. Или ну, полиции по раскрытии каких-то преступлений. Ну, а. может, может мы все вместе выйдем, я потому и говорю, если есть какие-то у я готов их поставить на это меня Я не знаю, я в Харькове воруют лифты, я не знаю, я в Харькове точно сколько тратят. Я в Харьков приехал сегодня. Я в Харькове турист. Соответственно, я попросил всех харьковчан. Я был. Я забыл, что потом вы ответите. не что Я вам еще раз говорю, я не участковый. Вот вы не слышите меня опять вы меня опять не слышите. Да, грабил. Да, наверное, знает участковый. Скорее всего, а может не знает. Я не буду это сказать. Я уверен в другом. Если вы знаете, я вас шестой раз прошу, дайте информацию. Вы дали запросы, дайте заявление относительно того, что там происходит преступление. Все. Это я прошу. Я не знаю, как работала до этого полиция Харькова города или Харьковской области. Я сейчас говорю о том, что или мы говорим лозунгами о том, что все плохо, никто ничего не открывает, или я, или я прошу конкретно: Есть заявление, давайте мы заявление вместе с вами зарегистрируем. по этому заявлению, по этому адресу, все вместе, нас тут очень много, вместе с журналистами, поставим это на контроль. Доведем до самого контроля не только это заведение уголовного дела, а реально до решения суда. Ну я бы так хотел. Потому что тот, кто делает преступление, должен сидеть в тюрьме. Вы со мной, я думаю, согласитесь. Я думаю, согласитесь. А говорите о том, что вот там вот они не действуют, я не знаю где. Я потом вас прошу шестой раз. Шестой раз, седьмой уже раз прошу, шестой был прошлый. Дайте, пожалуйста, эту информацию. Преступление нужно зарегистрировать для того, чтобы его расследовать. Они знают, это хорошо, но это не о чем. Пожалуйста. а ты ну, начальник говорит дело, я тебе доставлю фотографию, где находится суд Петрагина, и сколько Еще раз И я не занимаюсь политическими лозунгами относительно того, что после того, как мне ответят, я после того дам. Я считаю, что преступление я сегодня, сегодня его надо делать. Как бы вы ни кричали, как бы вы ни восстановили. Других вариантов нет. Но нет такого, что будет, будет расследовать будет, в Украине, в Харьковской области преступление о котором мы ждем пока кто-то даст ответ для того, чтобы потом зарегистрировать. Я же вас прошу, дайте адрес, дайте заявление. Вы говорите, не так. За... Есть конкретика или нет? Если... Давайте, давайте будем, давайте будем вместе регистрировать Россию. Они... Есть или нет? Я сейчас говорю. Есть или нет? Приезжают... Если нет, то я предлагаю закрыть этот вопрос. Спасибо большое. Пожалуйста. пожалуйста, продолжайте. Я говорю, я до вот эти от этих хороших тепловоль, я так не уже. Лені Маслов, член аттестационной комиссии, трьох аттестационных комиссий по всех трьох категорий. я поза чергую 10 секунд. Перше, конкретна адреса.